И снова приветствуем вас, уважаемые любители футбола. Вновь говорит и показывает стадион «Патриот», город Уссурийск, Приморский край, где сегодня в очередном матче 10-го тура розыгрыша первенства Дальневосточной юношеской футбольной лиги группы для игроков не старше 17 лет на поле встречаются команды «Локомотив», город Уссурийск, Приморский край, игровая футболка цвета красный, и «Сахалин», город Южно-Сахалинск, Сахалинская область, игровая футболка цвета белый. У микрофона для вас работает Алексей Семененко. Видели мы, что присильный ветер там, в Уссурийске, и аж прям сдувает мяч, едва не сдувает участников матча, ну и все готово практически для начала этого поединка. Представляю вашему вниманию составы играющих команд. Начнем с хозяев. Номер 1 голкипер Михаил Фонда. Далее полевые игроки. Номер 4 Игорь Гроздов, номер 17 Никита Жуков, номер 11 капитан команды Алексей Ким, номер 22 Александр Кузнецов. 99-й Андрей Лаптев, 5-й Тимофей Рогозин, 6-й Егор Саватеев, 21-й Олег Тё. Номер 10 Вячеслав Цой, номер 25 Егор Щербаков, главный тренер команды Максим Сергеевич Вязов. Гости. Голкипер номер 1 Артем Щепанский, далее полевые игроки. Номер 99 Александр Василишин, номер 2 Андрей Глушко, номер 3 Эльмир Голубев, номер 10 Никита Долин. 9 Илья Зайцев, 20 Олег Ким, 4 капитан команды Егор Полякин, 27 Тимофей Савенков. Номер 8 Дмитрий Свиридов, номер 65 Владислав Фоменко, главный тренер команды Виталий Николаевич Руссо. Ну и, собственно, сегодняшнюю встречу обслуживает судейская бригада в составе. Арбитр в поле Евгений Устенко из города Уссурийск. Ему помогают Илья Тарасевич и Богдан Константинов из города Владивосток. И резервный арбитр сегодняшнего матча Илья Тройников, город Владивосток. Инспектор матча Анатолий Сергеевич Саханенко. Ну и, пожалуй, есть смысл сказать про то, что к настоящему моменту Сахалин после 7 проведенных встреч имеет аж 16 очков. Это третья текущая позиция, несмотря на то, что игр минимум на 2 меньше, чем у соперников. 5 побед, 1 ничья, 1 поражение. А что касается хозяев, то 9 поединков, 3 победы, 1 ничья, 5 поражений и 10 очков, 6-е текущее место. Между собой команды уже встречались. В матче который состоялся в Южно-Сахалинске, победу одержали тогда хозяева со счетом 2-1. Итак, стартовый свисток прозвучал. Эта встреча началась. Давайте вместе за нею с интересом наблюдать. Поехали! Сегодня здесь состоится матч Дальневосточной юношеской футбольной лиги между командами «Локомотив» и «Спортивный». Мяч находится у хозяев. Егор Саватеев его налево катит. Олег Тё пасом Алексея Кима находит. Рывок Алексея вдоль боковой. Футболки белые, гетры белые.
Александр Кузнецов с первых минут этой игры в атаке. Это несколько отличается от того, к чему мы с вами привыкли. Номер 10 Долин Никита. Номер 9 Зайцев Илья. Номер Щербаков. 20 Ким Олег. Номер 4 Полякин Егор. Номер 27 Савенков Тимофей. Номер 8 Свиридов Дмитрий. Номер 65 Гроздов из-за боковой. Заброс. Цой скидка. Номер 90 Прищеп Иван. Номер 7 Брусалевич Тимур. Номер 19 Еревин Артем. Номер 5 Кириенко Алексей. Номер 15 Молчанов Ярослав. Перехват от гостей. Соколовский Владимир. Номер 17 Перехват от хозяев. Алексей. Тренер команды Ким бежит? Виталий Руссу. Состав команды «Локомотив». Владислав Фоменко, опорный полузащитник, классный пас направо отдал. Здесь Тё. Фонда Михаил. Александра Василишина оттеснил. Номер 17 Жуков Никита. Номер 11 Ким Алексей. Номер Борьба за 22 мяч. Кузнецов Обыгрыш. Александр. Номер 99 Лаптев И в атаке находится Дмитрий Свиридов, номер 8, центральный нападающий, по итогам 7 ранее проведенных встреч, имеющий в своем активе 5 забитых голов. Номер 8 Аранзин Александр. В запасе у команды «Локомотив». Егор Полякин. Номер 25 Щербаков Егор. Номер 90 Терехов Владислав. Дальнющий заброс. Номер Оу, 34 как классно. Ануков Арсений. Номер 29 Богдан Андрей. А там Жуков. Номер 77 Лесков Игорь. Номер 70 Мячом завладевает. Номер 19 Штепа Глеб. В первом тайме по ветру Лока играет. Тренер команды «Локомотив» Максим Но Вязов. пока, вот уже несколько минут, 3. Видимо, то, что в атаках Матч обсуждает беспрестанно судейская бригада находятся в следующем гости. составе. Судья в поле Евгений Тё. Устенко, город Уссурийск. Первый помощник Илья Тарасевич, город Владивосток. Второй помощник Богдан Константинов, город Владивосток. Резервный судья Илья Троников, город Владивосток. Инспектор матча Сахаренко Анатолий, город Биробиджан. И тот же Олег Тё неспешно подтягивается к месту, откуда можно будет мяч руками в игру вводить. Олег. Пас. Алексей. Возврат. Тё. На третьего. Гроздов. На Жукова. Не точно. О, скрещивание при открываниях. Подаут. У сахалинцев только что мы с вами могли разглядеть. Кузнецов пытается ворваться. И зафиксировано нарушение в пользу хозяев. До ворот расстояние примерно метров 32-33. И к мячу подходит самый высокий, но может быть одновременно с этим и с самым сильным ударом. Александр Кузнецов. Номер 22. И 2 человека в стенке. Разбег. Удар. Блок. Свиридов. Потеря. Щербаков. Тё. И Зайцев. Илья из-за боковой готовится вбросить. Итак, в центре у команды Сахалин видим мы Владислава Фоменко, номер 65, а вместе с ним Олега Кима, номер 20. Егор Полякин, сильный удар вперед.
Эльмир Голубев, левый защитник. Игорь Гроздов, правый. Михаил Фонда. Немного не точно. По направлению налево. Зайцев. Заброс. Борьба за подбор. И атака справа. У Сахалина развивается в отборе. Отлично, Ким. Фоменко. Ложные обманные движения. Сохранение. Мяча у себя, пас партнеру. И здесь игра на опережение. Зайцев. Рядом Долин. Попытка подачи. Неудачно. Вот такой пас. И ведь точный. На между линиями открывшегося Свиридова. И тот ищет возможность бить и наносит свой первый удар сегодня. Номер 8. Дмитрий Свиридов. Гроздов назад. Фонда. Вперед направо. Кузнецов. Ну и разряжая ситуацию, Егор Полякин. За линию ворот мяч выбивает. А Егор Полякин действует вместе с Андреем Глушко в центре обороны. Номера 4 и 2 соответственно. Ким. Навес. И надежная ловля. Артем Щепанский. Мощный парень. Высокий. И быстрый ввод. По диагонали налево. Оттуда по диагонали направо. Классный перевод на Василишина, действующего в полузащите справа. Зайцев. Щербаков. Вот только сейчас обратил внимание то, что Александр Аранзин, номер 8, на поле у хозяев. А вот Тимофея Рогозина, номер 5, я не вижу. Значит, в центре обороны, в центре полузащиты Александр Аранзин, выйдя с первых минут, взаимодействует с Андреем Лаптевым. Ну, а также вместе с Вячеславом Цоем. А вот такая их тройка. Фоменко. Егор Саватеев выигрывает борьбу в воздухе. Свиридов. Егор. Зайцев.
Свиридов снова за мяч цепляется и направо скидку совершает. Здесь справа чуть больше они пробуют вперед идти. Там слева пореже. Слева, где номер 27 Тимофей Савенков в полузащите должен быть. Вместе с Эльмиром Голубевым, который там же слева в обороне. Лаптев, Аранзин. Между двоих проскакивает. Еще между двоих пас отдает. И Ким пытается ворваться. Полякин пробует не дать этого сделать. Угловой. А в итоге назначается. Сахалин по потерянным очкам идет на втором месте. У них 7 игр. И очков 16. Вот такой опасный удар только что был. Егор Саватеев смог выпрыгнуть, из-под защитника выбежать и с близкого расстояния пробить. Метров 6 до ворот было всего-навсего. Классная подача от Кима, отличное открывание от Егора. Мог он в данном случае забивать, но немножко промахнулся. Артем Щепанский. Но мощный парень. Даже против ветра, а вот практически до средней линии добил этот мяч. Полякин. Лаптев. Перехват от гостей. Василишин. Жуков пришел налево. Значит, Ким ушел направо. Тём. Ким. Лаптев отлично открылся. Помог. И передачу совершил. Будет борьба. Фоменко в ней преуспевает. Гроздов. Подача. Потеря. Ох, как классно! Ким обыграл. Очень здорово соперника там он прокинул. С одной стороны, оббежал с другой. Илью Зайцева. Но, кстати, Алексей Ким как раз получается в том числе и силен чем? Тем, что на небольших участках умеет один в один с легкостью с соперниками разбираться. Щепанский. Полякин. Щербаков. Кстати, Тимофей Рогозин номер 5. Ну вот, значит, получается, что нет Егора Щербакова номер 25.
а Тимофей на его позиции центрального защитника. А вот оказывается, вместо кого с первых минут вышел на поле Александр Аранзин. А там кто? Цой. А здесь Кузнецов. И снова Цой. Жуков. Навес. Замена. У гостей поле покинул В команде «Сахалин» замена. Александр Василишин. Александр Василишина номер Ну, 93, а в Анатолий игру Волков, вступил Алексей Алексей Кириенко, Кириенко. номер Уже на 18-й минуте вот такое решение было принято. И после этой замены произошла некоторая перестановка в позициях футболистов. И мы видим то, что Алексей отправился в центр нападения, в то время как Дмитрий Свиридов сместился направо. Полякин. Да, Егор отлично забрасывает. Борьба, в которой Свиридов был и тё. Арбитр нашел нарушение в действиях Олега. Право на штрафной гости получили. И у мяча Никита Долин. Атакующий полузащитник. Навес. Скидка. Получился удар. Ну а что, Никита Долин. 4-й сезон в Дальневосточной юношеской футбольной лиге. Если я не ошибаюсь, это так. А игр, соответственно, у него, наверное, уже больше 50. А вот так ли это, мы с вами обязательно проверим. Алексей Ким классно. Убегает. Илья Зайцев на нем как мог повис. Лаптев. Ким перехват. Далее. Свиридов. И от Долина пас. Мяч выбивается. Пятьдесят 54-я игра для Никиты. И при всем при этом забитых голов ЮФЛ 21. Полякин. Долин классно развернулся. И здесь Никита. Разбрасывает мячи налево, направо. В итоге Егор Полякин потеря.
Ну, как-то совсем Андрей Глушко не подключает к взаимодействию, чтобы, может быть, развернуть справа налево. Егор Полякин. А может быть, это ему не нужно, потому что вот так вот остро получается. И Свиридов вот таким образом передачу отдавал. И было ощущение то, что Михаил Фонда кончиками пальцев до мяча смог дотянуться. Все. Но и назначается минутка отдыха в середине тайма. Обеим командам она очень сейчас пригодится. И бригаде арбитров тоже. Ну что, первая половина первого тайма прошла с небольшим преимуществом команды Сахалин. Больше они владеют мячом, находясь на чужой половине. И достаточно большое количество разных подходов совершают. Некоторые из них весьма опасные. Полякин по диагонали. Туда, где заскучал, наверное, Тимофей Савенков. И Игорь Гроздов тоже. Ким. Все. Саватеев. Снова Алексей. Капитану нужно выбираться. Поэтому он поперек поля точно отдает Игорю Гроздову. Тот скидку на Тимофея Рогозина, который вперед на Никиту Жукова. А там Эльмир Голубев. Александр Кузнецов, мяч до которого чрезвычайно редко доходит в эти первые 25 минут игры. И снова вот таким вот высоким образом Никита Долин вперед бьет. Передачу уже не первый раз он выбирает вот под такой интересной траекторией. Тем. Может быть опасно. Падение. Пенальти! Нет. Желтая карточка. А жест был сначала арбитром рукой в сторону, который я ложно интерпретировал как
Сигнал на точку. Ким ушел. Он упал. И вот арбитр раз и жест в сторону ворот. Да, Локомотива. А по картинке показалось сперва по-другому. И после этого поднята рука вверх, свободный удар за симуляцию. Савенков. Потеря. Опасно. 2 в 2. Передача 3 в 2. О, не точно. Свиридов. Прокинул двоих. Прострел совершил. Навес. И продолжается наступление команды гостей. Тимофей Савенков в нем пытался преуспеть. Итак, к сектору отправляется Никита Долин, готовящийся к подаче. Или, может быть, к удару? Ну, а в штрафной площади Локомотива все высокие футболисты команды Сахалин. Жуков ловко справился с соперниками с парочкой, а вот убежать не смог в конечном итоге. Ему помешал Олег Ким. Кириенко и Саватеев. Илья Зайцев, давненько мы не замечали его, вбрасывающим ауты. Вот. Он напоминает о себе. Глушко. Голубев. Можно сказать, что ему никто не мешает. Эльмир. Борьба в районе средней линии. Выигрывают которые гости. Долин разворачивается. Отдает. Свиридов. На него двое нападают. Что придумает Дмитрий? Обыгрывает одного? Пока еще нет. Все-таки обыгрывает. И с правой ноги подачу совершает. Молодчуга. Ловля. Михаил Фонда. Лаптев. Андрею. Что предстоит здесь? Потеря. Фоменко. Перехват.
Ну что ж, мяч находится на половине поля Сахалина. Но не под контролем у Локомотива. Игорь Гроздов. Свиридов. Молодец, умеет, конечно, мяч сохранять у себя. Зайцев. Илья. Перевод. Ким подбор, пас вперед и нарушение против Долина. От Александра Аранзина. Неплохая точка для того, чтобы попробовать пробить хоть до ворот и целых метров 25. Ну что ж, далековато или нормально? Разбег. О, перекладина! Во Никита дает. Ничего себе, как ударил классно. Над головами футболистов, находящихся в стенке, мяч пролетел. Свое движение продолжил. И чуть было в девятку не нырнул. И нам даже повтор предлагается тут же. Смотрим. В стенке четверо. Не прыгнули, наверное. Ну, давайте проверим. Ну, вроде и прыгнули, но как-то развернулись в момент прыжка. И дали мячу мимо себя пролететь. Навес. Свиридов, скидка. Жуков. Ну, не точно. Хотя был один. Вроде никто ему там помешать особенно уже и не мог. Полякин. Тё. Зайцев. Маловато предложений. А точнее сказать, их нет. Поэтому вот такой вот вброс. И после этого фол. Но, наверное, вот для нас с вами, зрителей, вот эти моменты самые нелюбимые, когда у игроков в большинстве матчей юношеской футбольной лиги Дальний Восток возникают вот эти вот сложности с сохранением мяча при вводе его из-за боковой. Но вот каждый раз, во-первых, длительные паузы, чрезвычайно длинные, а во-вторых, ну просто какая-то такая
Борьба. Борьба, и ее много всегда. Таких эпизодов возникает, ну, естественно, что регулярно и немало. Вот сейчас очередной будет. Это то время, когда на поле ничего не происходит. Все стоят, кто-то вбрасывает. И вот как-то вот так вот все это происходит. Хотя неплохо в данном случае. Свиридов. Право на угловой зарабатывается. Ну вот. Тоже лишнее тому подтверждение действия Дмитрия Свиридова. Подтверждение того, что он хорошо за мячи цепляется. Классно их контролирует. И в данном случае вновь был эффективен и полезен. Расположился рядом с голкипером, ждет подачи от Никиты Долина. Навес совершается и мяч летит в районе 11-метровой отметки. Там Владислав Фоменко пробовал как-то до него добраться. Тем. Лаптев один. Ким. И вот то самое небольшое расстояние, на котором нужно ему нескольких соперников обыграть. Мы говорили про то, что он это умеет делать классно. И в данном случае он мяч сохранил. Через Цой обыгрался, и Гроздов в итоге вот такой навес предпринял. Долин. Рагу. Прошу прощения. Савенков. Неплохо. Шустро, но не точно. Глушко. Ким. О, сложно было, но он справился. Смотрите, мяч сохранил как. И прокидывает себе. Зайцев оббегая. Но Илья не бросил за соперником двигаться. И в итоге с мячом он и оказался, и выбил его. А далее Свиридов, Долин, против которого кто? Аранзин, Никита. Отдал Дмитрий. А вот так его сохранил. Прицелился, навес совершил. Скидка, удар поворотом, спасение Михаил Фонда. Тимофей Савенков после, можно сказать, что сброса от Алексея Кириенко. Бил метров, наверное, с 10 под углом 45. Без сопротивления. Супер возможность здесь в начале 42-й минуты. У Сахалина только что была. Подача в штрафную. Там защитники. Еще один защитник. Тё. Пас вперед, где нет никого, кроме Кима. Но не Алексея, а Олега. Не приморца, а сахалинца.
Ну а там Савенков слева продолжает сыграть с мячом непредсказуемо, а ловко, быстро, технично. Егор Саватеев мощно вперед мяч отправляет, а к Александру Кузнецову сразу двое приклеенных. И настолько не здорово как-то вот смогли подстроиться под навыки Александра, что, по сути, ни разу еще ему не удалось, Кузнецову, за мяч зацепиться и некую свободу почувствовать. Всегда, когда какая-то небольшая возможность контакта Кузнецова и мяча возникает, тут же защитники рядом с ним плотно начинают действовать. Ким, точный пас, Савенков врывается в штрафную, простреливает. И весь тайм вот такая игра идет. Сахалин большими силами атакует. И еще одна подача от Никиты Долина сейчас произойдет. Итак, навес, классный полет мяча Фонда. Изящное действие от капитана Хозяев. После этого Андрей Лаптев. Ну что, Кузнецов? И снова обратили внимание. И ведь момент все же возник. И удар поворотом от Жукова. Хотя казалось то, что Андрей Глушко уже выбил мяч из-под ног Александра Кузнецова, но тот все же оказался у кого-то из хозяев. Вячеслав Цой или Никита Жуков. В общем, справа у кого-то из ребят. Возможность только что в связи с этим возникла у уссурийцев, и более того, еще и угловой. Так еще и удар с 5,5 метров, который смог совершить, как я понимаю, Тимофей Рогозин. Ну что ж, вторая добавленная минута идет. Хорошая скидка от Кириенко. О, Свиридов в борьбе с двумя смог мяч оставить себе. Дмитрий. И еще и обыграть потом после этого одного из оппонентов по второму кругу.
Но и вот только сейчас прозвучал свисток, который отправляет команды в раздевалке. А мы с вами фиксируем то, что счет пока что не открыт. По результатам первого тайма очередного матча 10-го тура розыгрыша первенства Дальневосточной юношеской футбольной лиги группы для игроков не старше 17 лет. Встреча между командами «Локомотив», город Уссурийск, Приморский край, и «Сахалин», город Южно-Сахалинск, Сахалинская область. Обзор опасных моментов нашему вниманию предлагаются. Команды отправились на перерыв. Ну, давайте мы с вами тоже, уважаемые зрители, позволим себе немножечко отдохнуть.
И снова приветствуем вас, уважаемые любители футбола. Продолжается трансляция со стадиона «Патриот» из города Уссурийск, Приморский край, где сегодня в очередном матче 10-го тура розыгрыша первенства Дальневосточной юношеской футбольной лиги, группы для игроков не старше 17 лет, на поле встречаются команды. Локомотив, город Уссурийск, Приморский край, игровая футболка цвета красный, и Сахалин, город Южно-Сахалинск, Сахалинская область, игровая футболка цвета белый. И в самом начале, после перерыва, желтую карточку получает Илья Зайцев, правый защитник, за фол против соперника, за подкат и за то, что сбил Олега Тем, пытаясь дотянуться до мяча. Что ж, а можно было заметить то, что перед самым началом, перед возобновлением этой игры, после перерыва в составе команды «Локомотив» появился свежий футболист. Это Игорь Лесков, номер 77, который заменил Александра Аранзина. Номер 8 Свиридов Дмитрий, номер 65 Фоменко Владислав, номер 5 Кириенко Алексей. Ну и давайте по порядку напомним сами себе составы команд и расстановку футболистов на поле. Начнем с хозяев. Голкипер Михаил Фонда, пара центральных защитников Егор Саватеев и Тимофей Рогозин. Защитники слева и справа Олег Тё и Игорь Гроздов. Полузащитники Андрей Лаптев, Вячеслав Цой и был Александр Аранзин. Но ввиду того, что вышел Игорь Лесков, в центре должен действовать тот, кто играл слева, капитан Алексей Ким, либо же тот, кто играл в атаке, Александр Кузнецов. Проверим, посмотрим, разберемся. Но Лесков, соответственно, видимо, должен быть слева или справа. Вот мы видим его сейчас как будто бы справа. И есть еще Никита Жуков. Нет, это, наверное, Никита здесь справа, а слева должен быть Игорь. Тренер команды Максим Сергеевич Вязов. И переходим к составу и к расстановке гостей. Голкипер Артем Щепанский, пара центральных защитников Андрей Глушко и Егор Полякин. Защитники слева и справа Эльмир Голубев и Илья Зайцев. Центральные полузащитники Владислав Фоменко и Олег Ким. Крайние полузащитники слева Тимофей Савенков, справа Дмитрий Свиридов. Ну и пара нападающих. Никита Долин, а также Алексей Кириенко. Тренер команды Виталий Николаевич Руссу. Ну и гости в атаке. И вот Тимофей Савенков. И в мяч пытался сыграть, и некое столкновение с соперником произошло, и он по инерции падая совершил кувырок. О, как классно, смотрите, Кузнецов. И для Лескова возможность пробежаться. А у Кузнецова поддержать, который врывается в штрафную и с острого угла бьет, пытается в добивании сработать врывающийся Ким. Это самая опасная возможность, которая пока что у уссурийцев была. И снова по инерции падение от Тимофея Савенкова. Никита Жуков. Пас. И направо. Цой. 1 в 1 против Глушко. Передача в центр. Где? Смотрите. Как здорово действуя, Жуков пытается с правой ноги пробить. И после этого подталкивает соперника в спину. Но есть принцип преимущества, поэтому свисток не прозвучал. Быстрая потеря от Сахалина. Лесков. Голубев. Гроздов. Ким. Цой. Интересно задумал вариант обыгрыша, но не получилось его совершить.
Долин. Фоменко. Свиридов. И Зайцев. Полякин. Классно перевел. И Никита Долин. Метров 17 даже пробил. Но Егор Саватеев смог заблокировать эту попытку от 10-го номера гостей. Но давайте тут же отметим то, что у Никиты столько же голов в этом сезоне, 5, сколько и у Дмитрия Свиридова, про что мы уже с вами про Дмитрия говорили. Он эту игру начинал в атаке в центре, но после того, как был заменен один из футболистов, Александр Василишин, и на поле появился Алексей Кириенко, Дмитрий сместился направо. И вот там справа продолжает действовать и против себя заставляет правила нарушить. Некоторый контакт состоялся, по ноге немного Дмитрию досталось. И вот с этой точки он же сейчас сам же бить и будет. Ох, как классно. Перекладина вторая сегодня уже продолжается. Наступление, удар поворотом фонда спасения и все-таки 1-0. И все же забивают гости. И все поздравляют Владислава Фоменко, который здесь еще наблюдал за эпизодом. И здесь еще наблюдал. А далее уже решающий удар нанес. На 53-й минуте Сахалин счет в матче открывает. Мяч в ворота команды «Локомотив» забил игрок под номером 65 Владислав Фоменко. Игорь Лесков. Игорь Гроздов.
Неужели Егор Полякин прибежит? Да, подтягивается. И будет сейчас забрасывать в район 11-метровой отметки. Аж даже так. И мяч перелетает голкипера, но, правда, его здесь заблокировали. Зайцев. Лаптев. Не точно. И здесь не точно. Голубев. Перспективно! И снова с мячом Дмитрий Свиридов. Пас пяткой в стиле Алексея Кима. Алектио. Но редко такое случается, когда Олега Тё настолько на фланге видно нечасто в сравнении с его оппонентом, который на мяче всегда. Смотрите, Свиридов с ним огромное количество минут. Что-то там выдумывает, придумывает. А пока есть шанс у Кузнецова. Но что ж такое, здесь уже вроде бы и корпус выставил. И до ворот-то было всего сколько? Метров 7-8, но все же. Андрей Глушко успел обезвредить этот момент. Зайцев. И вот, пожалуйста, Свиридов и Тё. И на мяче снова Дмитрий. Нет, ненадолго. Потому что Тё как раз и забрал. Гроздов. Лаптев. Разворачивает. Классно. Тё. Ким открывается. Получает. Обыгрывать будет? Игорь Лесков вышел как второй нападающий. Их двое в атаке. Но всего лишь в центре полузащиты теперь двое. У Лока. Гроздов. Пас. Ищет. Находит. Полякин. Цой. Лаптев. И Лесков. Точно! Жуков! Врываться и бить! Андрей Глушко. Подстраховка отличная. Своего партнера. Ух, как опасно. 1-1! Вот так Александр Кузнецов забил огромное количество голов. В ЮФЛ уже. И это еще один в его копилку. Почему-то странно, никого с ним рядом не было. На 60-й минуте. Смотрим. Откуда он прибежал? Ну, достаточно издалека.
Но с ним никого все равно не было, даже там, Мяч вдалеке. тренер команды Сахалин завел игрок под номером 22 Александр Кузнецов. Итак, Александр Кузнецов. Настроение уссурийцам вот так вот значительным образом улучшает. Третий гол в сезоне забивает. В 61-й игре 23-й забитый мяч. В четвертом для себя сезоне. Браво. Молодец. Гроздов. Перевод. Но давайте обратим внимание на то, что какой же был хороший пас, навес из углового сектора, подача. Саватеев. Точно. Диагональная передача от гостей. И с мячом Михаил Фонда. Алеким. Эльмир Голубев. Классно получилось Вячеславу Цою выпрыгнуть, перевисеть Владислава Фоменко. Зайцев. Кириенко. Немножко включился. Вбросил. Егор Саватеев разряжает. Егор Полякин на опережение. После этого подключается. Лаптев. Ким, Тё, Зайцев. Ну и там борьба. Борьба за инициативу.
После забитого мяча стали увереннее действовать игроки Лока. Итак, очередной угловой для гостей. Подача. И опасная ситуация возникает вновь. Мяч голкипера уссурийцев перелетел. Из близкого расстояния удар, насколько я понимаю, Владислав Фоменко нанес. Жуков. Нет, это не Жуков. Это Ким. О, как классно! 1 в 1! Есть вид футбола, когда нужно для того, чтобы выиграть в матче, вот так прокинуть. И все, больше ничего не надо. Голубев. Классный перехват от Олега Кима. И направо бы пас отдать. Алексей Кириенко был адресатом, но перехват от Тё. Савенков. И еще один угловой. Нет, аут. Голубев. Кузнецов. Зацепился прекрасно. Обыграл соперника и... Движение продолжил. И шикарный пас отдал. А там Егор Полякин. Зайцев. И наступает пауза. Команды отправляются на коротенький, но перерыв. Тот, который позволит им еще чуть-чуть набраться сил. И возможно, что между собой переговорив и неких эмоций, для того, чтобы удар на концовку игры провести и попробовать победу для себя забрать.
Тё. Лесков вместе с Лаптевым чудом с мячом остались. Гроздов. Ну, тоже как-то неким чудом Савенкова проскочил. По второму разу попытку предпринял. Замена в составе команды гостей. В команде Сахалин замена. Вместо Тимофея Савенкова номер 27 на поле вышел Тимур Друсалевич. На поле появился футболист под номером 7. Вместо игрока под номером 27. Тимофей Савенков ушел. Тимур Друсалевич появился. И, внимание, право на угловой зарабатывает Ют хозяева. Это точка, с которой на 60-й минуте произошел голевой пас. Ни много ни мало. А что будет в этот раз? Подача в район ближней штанги. Никого не было. Выпрыгивание высокое от Кузнецова. Скидка в итоге на Кима. И удар сейчас должен состояться. Только это Жуков. Отбор. Долин. Налево. Там. Ага. Снова вперед переместился. Свиридов. Но это не точно. Он слева. Для него третья по ходу матча уже позиция. Свиридов слева. Друсалевич справа. И также Кириенко в центре. Вот такая их тройка атаки. Ну, еще, конечно же, Никита Долин. 3+1. Никита налево. Нужно продолжать играть. Легкий контакт. Гроздов. Кузнецов. Лесков. Перевод. Тём. Ким. Выдвигается Зайцев. Открывается Лаптев. Рывок совершает. Полякин. Корпус выставляет. И что? Свисток арбитра прозвучал. Это был толчок. И к мячу подходит капитан команды Лока. В стенке всего лишь один человек. Олег Ким. Прострел, удар, и рядом со штангой мяч пролетает. Воу, ничего себе. А как же дал этот футболист, который был в стенке, состояться этому пасу? Который, по идее, должен был быть им как раз и заблокированным. Полякин. Зайцев. От Друсалевича скидка. Подача. Борьба. Лаптев, Кузнецов. Самый невысокий и самый большой.
в составе их команды. Но это так, предположительно. Может быть, и кто-то есть выше, а кто-то есть такой же невысокий, как Андрей. Ну, например, Алектио. Ким. Пас вперед. Друсалевич. Корпус выставил. Соперник обыграл. И подачу пробует сделать. Михаил Фонда. Не торопится. Все. Еще какая-то замена произошла по позиции у Дмитрия Свиридова. Он сейчас вообще как будто бы где-то в центре. Тогда, когда слева, например, видим мы у гостей А кого мы видим у гостей под номером 9? Илью Зайцева? Ого. Правый защитник теперь левый полузащитник и даже нападающий. Ну да. Как будто бы так. Но редкое явление. Такие вот передвижки. Гроздов. Лесков. Ким. Отбор. Долин, подача, удар по воротам. 2-1. Алексей Кириенко. После отличной подачи от Никиты Долина, освободившись от сопротивления, по идее, Егора Саватеева, бьет и забивает. Все не успел подстраховать. Ну и Егор тоже. Далековато, наверное. Соперника от себя отпустил. Итак, на 79-й минуте вновь гости вперед выходят. Мы уже говорили про то, что они и так-то идут на третьем месте. У них еще 2 игры в запасе. И если сегодня победят, то вплотную к Шор приблизится. Но к Шор завтра с
якутской команды сыграет. Ну, в общем, еще раз. По потерянным на втором месте пока Сахалин. Ким. Лесков. Пас пяткой. Ну и положение вне игры достаточно очевидное здесь. Фонда. Нарушение правил, выставленная рука, оказавшаяся той, которой чуть-чуть соперника Никита Жуков ударил. Итак, перемещение произошло то, которое Эльмира Голубева отправила в защиту направо. Слева вот мы видим вновь Илью Зайцева. Замена в составе Лока. Там вот за линию ворот кто-то из ребят ушел. Игрок под номером 17, а появился футболист под номером 19. Глеб Штепа вместо Никиты Жукова. Вместо Никиты Жукова номер 17 на поле вышел Глеб Штепа номер 19. Заброс. Долин. Тё. Гроздов. Прессинг от Зайцева. Тё. Направо. Нарушение. Но мяч у Лока остается. Свисток.
Итак, пара центральных защитников в настоящий момент у гостей — это Егор Полякин и Владислав Фоменко. Андрей Глушко переместился в оборону слева. Эльмир Голубев справа. Ну и в центре остаются Олег Ким, Дмитрий Свиридов и Никита Долин втроем. Слева, получается, Илья Зайцев. Справа Тимур Друсалевич. И еще одна замена в составе команды «Сахалин». Интересно, а кто это уходит? Тимур Друсалевич. Недавно вроде появившийся, но замененный. Алексей Червяков, номер 17, вышел. Номер 7, на поле вышел Алексей Червяков, номер 17. Фоменко. Замена у «Локомотива» Олег Тё. Уходит Алексей Боднар. Готовится выйти. В команде «Локомотив» замена. Вместо Олега Тё, номер 21, на поле вышел Андрей Боднар, номер 29. Лесков. Лаптев. Шанс какой! Ух ты! Была возможность. Фоменко заблокировал попытку пробить от Кузнецова. 88-я минута. Право на угловой для хозяев. Лесков готовится к подаче. Из высоких Саватеев, Кузнецов, Штепа, Боднар. А подача в район дальней штанги. Там скидка! И развивается контрнаступление от гостей. Положение вне игры. Рогозин. Гроздов. Добавленное время Свиридов. 4 минуты. К основному времени второго тайма добавлено 4 минуты. Зайцев. Цой. Забрал. Боднар. Разгоняется. На опережении Ким играет. Долин. Отдает в забегание. Немножко подзатянул. И далее катнул. Еще 5 минут. Саватеев. Нарушение.
Дмитрий Свиридов готовится к удару пасу. Разгоняется, катит. Долин падает. И Дмитрий Свиридов, обратите внимание, на рывочке падает в позицию. Молодец. Лучшим игроком матча, почему бы его не назвать? Ким. Направо. Боднар. Налево. Там Ким. Нужен перевод, а есть падение. Звучит свисток, это нарушение. Навес. И еще один. Оу, близко было. Александр Кузнецов чуть было до мяча не дотянулся. Он его видел, он за ним бежал. И еще бы немного и носочком его бы достал. И, возможно, даже этого касания хватило бы, чтобы, может быть, удар нанести, или же его себе оставить, а там уже дальше пробовать бить. Третья добавленная минута из 4 уже идет. Долин. Вот такой пас придумал. Фоменко решил пробежаться. И не зря. Владислав с мячом обыгрывает. Нет, не обыгрывает. Пяткой бьет. Сам же подбирает. И катит. А Долин направо находит вариант. И оттуда удар по воротам от Алексея Червякова. Мяч рядом со штангой пролетает. Вот интересно, как так получилось, что Владислав Фоменко вдруг убежал в контратаку. Тогда, когда он уже минут 20 как назад был перемещен в позицию центрального защитника. Что за такая интуиция его погнала вперед в том моменте? Кириенко. Нужно подниматься. 30 секунд остается. На одну атаку время. Кузнецов в ней. В окружении 4 сразу. Застряли, кстати, группа футболистов в белых футболках. Разрыв такой произошел, но, наверное, уже не успеют им воспользоваться хозяева. Потому что осталось 5, 4, 3, 2, 1. Секунда. Но нет, есть еще немножко. Илья Зайцев мяч выбивает, и сирена, свисток об окончании звучит. Из чего мы с вами понимаем то, что победу со счетом 2-1 одерживает гостевая команда в рамках очередного матча 10-го тура розыгрыша первенства Дальневосточной юношеской футбольной лиги, группы для игроков не старше 17 лет. Матча между командами Лока, Локомотив, город Уссурийск, Приморский край, и Сахалин, Южно-Сахалинск, Сахалинская область. Голы забиты Владиславом Фоменко, вот здесь, да. Это он, 53-я минута. И Алексеем Кириенко на 79-й. В составе Сахалина принесли им победу. На 60-й минуте удалось временно счет сравнять хозяевам, когда отличился, ворвавшись, пробив свой 23-й гол за карьеру в ЮФЛ, забив номер 22 Александр Кузнецов.
Ну что ж, уважаемые зрители, на этом основная часть нашего очередного репортажа подходит к завершению. И нам лишь только остается с вами еще раз обе команды за игру поблагодарить и Сахалин с победой поздравить. Друг другу на прощание всего самого лучшего и доброго пожелать. Ну, а я со своей стороны, по традиции, как и в конце каждой трансляции, призываю вас всех заниматься спортом. Потому что спорта в жизни современного человека должно быть много.